Ночной кашель и приступы астмы – помощь своими руками. Не терпите кашель и удушье, особенно по ночам. На руке есть точка, которая поможет снять приступы удушья и успокоить кашель. Как найти эту точку? Когда поднимете палец указательный, вот это сухожилие, оно ведет в такую ложбинку, которая называется пещера Цунь-Чуань. Большим пальцем мягко надавливаете эту точку 3-5 минут. Можно это делать утром или перед сном. И уже через неделю кашель станет реже, а ночи спокойнее. Это простое действие поддерживает легкие, улучшает отхождение мокроты и успокаивает дыхательные пути. Восточная медицина всегда знала, маленькое движение способно вернуть дыханию свободу. Будьте здоровы! Еще больше таких практик, полезных советов для здоровья в моем клубе АЗО. С вами была Ирина Ким.